Я, конечно, не экономист, но когда увидела цены в этом ресторане в центре Москвы, чуть не заказала все меню сразу. Ну, серьезно, коктейли от 300 рублей, морепродукты от 500. Это где вообще такое видано в Москве, да еще и не в подвальчике, а в стильном рестобаре? Ресторан называется «Костер», и он реально огонь. Красивый интерьер, уютно, вкусно и с подачей, будто ты на гастрономическом свидании с шефом. А еще, если вдруг захочешь чуть приятнее счет, просто скажи слово «краб» официанту, и тебе дадут скидку 15%. Работает, проверено. Сохрани, чтобы не забыть, и приходи не одна. Тут порции такие, что делиться не жалко. Почти.